Хватит Сашка да Илья, хватит хлеба, да 100 грамм без них нельзя, что нам плакать? Здесь не срам чего страдать, рай не слякоть, юга наша благодать. Стеной метель, жизнь по горло занесло, сорвало финал с петель, да поело все тепло. Сыграй как можешь, сыграй, закрой глаза и вернись, не пропади, но растай, да колее поклонись. Май. Здесь непонятно, где лицо, а где рыло, непонятно, где пряник, где плеть. Здесь все на не втыкаются вилы, а рыба проходит сквозь сеть. И неясно, где море, где суша, и золото, а где медь. Что построить и что разрушить, и кому и зачем здесь петь нам с тобой. Голубых небес навес нам с тобой. Станет лес глухой стеной нам с тобой. Из заплеванных колодцев